луковицы гладиолуса гибридного Бриджит сажают весной в ряды или группами на солнечное место на расстоянии 25-35 см в глубокие лунки. Высота взрослого растения вместе с соцветиями составляет от 100 до 150 см. Стебель вертикальный, не ветвящийся. Листья длинные, линейные, насыщенно зеленые. Лепестки цветков сильно волнистые, светлого желто-зеленого окраса, не выгорают на солнце. У каждого бутона 6 красиво изогнутых наружу лепестков. Диаметр цветков до 15 см. Соцветие гладиолуса гибридного Бриджит пышное, колосовидное, на нем может распуститься до 10 цветков. Гладиолус гибридный Бриджит — это травянистый высотой 50-150 см. Цветет растение в месяц июль-сентябрь. Окраска цветка бело-светло-зеленая. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт.